Всем привет, друзья! Привет. У нас мороженое, опять мукбанг. Белый фрегат, эскимо, и тут ледышка, да, какая-то? Или дыня. Дыня. Время летать. Время летать. Давайте с белого фрегата начнем. Ничего себе, запах такой. Классно пахнет. Раньше это мороженое, да-да-да, белый парус называлось. Сейчас почему-то белый фрегат. Как Red Breading, как называется такое слово? Вроде то же самое, белый шоколад, а внутри такое коричневое. А, ну да, по-моему. Попробуйте. Да. Да, ванильное, по-моему. А не, это не та ледышка. Это не ледышка. Это вкусное. Лед двухслойный с ароматом дыни и клубники. Не, а здесь реально именно лед. Вкусно. Тебе нравится? Да. Я любил в детстве это мороженое. Да? Только он белый парус назывался. Сейчас белый фрегат. Ну, я любил обычно в стаканчиках, но и этот тоже. Я думал, тут черный будет шоколад. Не. Ну, какой серый какой-то. Что мы нагулялись, сделали крестик. Крестик сделали. Я говорю, что ты не будешь это есть. Или, ну-ка. Что, ест? Ест. Она всеядна. Не. Не, не ест нихуя. Не ест. Ест? Не. Не, понравилось. Не ест она такое. Она думает, что ему что-то вкусное едим. Да, да, да. Что-то мясное. Я знаю, пишут, додумали же кошке дать мороженое. Для клубничное особенно вкусное. Чуть шоколад не упал, белый, на пол. Ну-ка. Эскимо исетское. Вот такое эскимо. Интересно. Вкусно, нет? Не знаю. Много черных. Ну да, внутри пломбир. Вкусно? Ну хотя глазурь какая-то, не, или сам пломбир не очень. Не, глазурь нормальная, пломбир какой-то водянистый, что ли. Мне кажется, после паруса. Ну, допустим. Не, мне кажется, парус вкуснее. Да. Ну, тоже нормально. А сколько пару стоит, и сколько это стоит? Ну, я не знаю. Не помню.
что спать захотелось. Мы уже сходили, а я говорил про столовую, что сходили в столовую. Да, мы уже тоже сходили, поели. Сейчас догоняем все мороженое. Да. Вечно бы ел. Ел бы, да? Да. Да. А переесть не боишься? Боюсь. Поэтому невозможно это и делать постоянно. Так бы, если бы без насыщения просто ешь. Чтобы бесконечно. Да. Ну, хотя бы часа три. Блин, вкусно. Все, друзья, десерт был просто бомба, просто люксовый, просто на высоте. В общем, как всегда. Все, как всегда. Я спать хочу. Я тоже.